Фильм «Воздушная тюрьма» вышел в 1997 году и был громким блокбастером своего времени. Давайте пройдемся по сюжету, чтобы освежить память тем, кто забыл или не смотрел вовсе. На дворе 1989 год. Отставной рейнджер Кэмерон По возвращается к своей беременной жене Триш. Позже на улице на них нападают хулиганы, и Кэмерон, защищаясь, случайно убивает одного из них. Его приговаривают к 10 годам тюрьмы. По не падает духом, тренируется, развивается и завязывает дружбу с заключенным по имени Бэйби О. Проходит 8 лет. Главного героя освобождают досрочно, но чтобы попасть домой, он должен совершить перелет на воздушной тюрьме, транспортном подразделении полиции США, которые занимаются перевозкой особо опасных преступников по воздуху. Внезапно Кэмерон оказывается свидетелем захвата самолета, организованного опаснейшим бандитом Сирусом по кличке Вирус. Его зовут Сайрус Грисом, он же Сирус Вирус. 39 лет, 25 из них провел в тюрьмах. Друг главного героя болен диабетом и умрет, если ему не сделать укол. Помимо этого, на захваченном самолете присутствует охранник-женщина, которую страстно желает изнасиловать один из плохишей. Поэтому совесть Кэмерона не позволяет бросить в беде друга и невинную даму. Он решает взять ситуацию в свои руки и помочь полиции, ведь для него это единственный шанс попасть домой. Только один человек на земле готов поверить ему – шериф Винс Ларкин, который вынужден преодолевать невероятные трудности, чтобы предотвратить бегство преступников и не позволить своим импульсивным начальникам взорвать самолет вместе со всеми пассажирами. А теперь все самое интересное о фильме и около него. Идея сценария пришла в голову Скотту Розенбергу после прочтения газетной заметки о самолетах, которые перевозят заключенных. Столько чудовищ на одном рейсе. Брось, Джинни, это отлаженная процедура. Для подготовки к фильму Николас Кейдж не только посещал качалку, но и отправился в Алабаму, чтобы отточить свой акцент. А также прочитал много разной литературы о заключенных. Кстати, если ты тоже любишь почитать на досуге, то советую к прочтению данное произведение в жанре фэнтези. Ссылочку оставлю в описании. Дункан Малой ездит на красивой машине. Красивая. Красивыми бывают закаты или там младенцы, а это, уже шедевр. Это корвет Стингрей 67-го года выпуска. На момент съемок он стоил $38 тысяч. Мне эта тачка надоела. В ходе съемок в сценарий постоянно вносились какие-то изменения, и из-за этого Дэйву Чапелю приходилось импровизировать большинство своих строк. Скажи мне, ты ведь это не всерьез? А Джон Малкович спустя несколько недель после начала съемок был вообще не рад, что согласился на участие в проекте, потому что характер и реплики персонажа Сируса менялись практически каждый день, и он понятия не имел, каким в итоге получится его персонаж. Эй, он мне не нравится! Фильм «Воздушная тюрьма» был номинирован на Оскар в двух категориях – лучший звук и лучшая песня. Ни один Оскар им не достался, но, как ни странно, помимо номинации на почетную награду, трек «How Do I Live» оказался в списке «Золотой малины» в номинации «Худшая песня». И авторы получили приз за пренебрежение человеческой жизнью и общественной собственностью. Surprise, motherfucker! Как только Микки Рурк узнал о кастинге в многообещающий блокбастер «Воздушная тюрьма», он решил во что бы то ни стало заполучить роль плохого парня. На пробы он пришел с ножом, который спрятал под кожаной курткой. И когда пришла его очередь, он устроил незабываемое представление продюсерам фильма. Читая свои реплики, он размахивал холодным оружием и вел себя агрессивно. В общем, старался как мог. Он все попробовал. Но роль в итоге досталась Джону Малковичу. Его зовут Сайрус Грисом, он же Сирус Вирус. Николас Кейдж возил с собой на съемки спорт-инвентарь и тренировался между дублями, чтобы в кадре выглядеть максимально эффектно. Что я для тебя сделаю? Я поступлю как герой. Это круто. Во Франции фильм вышел в прокат под названием «Крылья ада». Это произошло из-за того, что оригинальное название фильма созвучно с французским ругательством, которым обычно оскорбляют недалеких людей.
По словам Дэнни Треха, иногда паузы между дублями были довольно затяжные в связи с частыми правками сценария. И чтобы не терять настрой опасных бандитов, актеры старались держать образ весь съемочный день. Это был просто трэш. Мы все вели себя дерзко и постоянно соревновались, кто круче. Например, был момент, когда Винг Реймс в конце своей фразы плюнул на пол, а другие ребята подхватили это и устроили соревнование, кто плюнет дальше. Поделился впечатлениями актер. Из-за неразберихи со сценарием Джону Кьюсаку совсем не понравился итоговый вариант киноленты и его персонаж в целом. В результате на одном из интервью актер заявил, что откажется отвечать на вопросы и уйдет, если журналист будет задавать вопросы об этом фильме. Не делай этого! На роль Винса Ларкинса рассматривались Роберт Дауни-младший, Чарли Шин и Мэтью Бродерик, прежде чем Джон Кьюсак был выбран. Вы не могли бы помочь мне разобраться? Почему? На роль Кэмерона По рассматривались Уильям Болдуин, Том Круз, Джонни Депп, Дольф Лундгрен, Брэд Питт, Киану Ривз, Курт Рассел, Арнольд Шварценеггер, Стивен Сигал, Сильвестр Сталлоне, Жан-Клод Ван Дам и Брюс Уиллис, прежде чем Николас Кейдж был выбран. К сожалению, ты вечно оказываешься не в то время, не в том месте. Фильм собрал в прокате $225 миллионов при бюджете в 75 миллионов. Киноленту продюсировал Джерри Брукхаймер, сооснователь компании Джерри Брукхаймер и Don Simmons Films. И это первый проект, который Джерри продюсировал без Дона, в связи с его кончиной в 1996 году во время съемок фильма «Скала». Кстати, видосик по фильму «Скала» есть у меня на канале, ссылочку оставлю в описании. В этом фильме новый логотип Джерри Брукхаймер Films был представлен впервые. На роль Сируса Вируса рассматривались Гарри Олдман, Алек Болдуин, Джордж Клуни, Роберт Де Ниро, Майкл Дуглас, Ричард Дрейфус, Джеймс Гандольфини и Эд Харрис. Фаворитом стал Олдман, но он отказался, а результат вы знаете. Прекрасно. Самолет, который использовался для съемок фильма в 1996 году, разбился в национальном парке Денали 1 августа 2010 года. В реальной жизни перевозку заключенных по воздуху осуществляют на 3 типах самолетов: Харкер 800, Боинг 737 и Сеэп 2000. Это уже интересно. Фильм посвящен Филу Шварцу, специалисту по эффектам, который погиб на съемках во время сцены падения самолета. Когда съемочная группа добралась до Вегаса, в местный отдел полиции стало поступать множество звонков от обеспокоенных жителей города, которые были взволнованы низколетающими самолетами. В первоначальном сценарии самолет просто эффектно садился на дорогу с сопутствующим ущербом. Однако, когда создатели воздушной тюрьмы узнали, что власти города собираются снести отель Санс в центре Вегаса, они без раздумий решили воспользоваться этим и добавили сцену разрушения холла отеля. Я рад, что я его не сбил. О, да, так гораздо лучше. Съемки фильма заняли больше времени, чем планировалось, и из-за этого композитор Марк Манчино не успел закончить музыку в сроки, оговоренные с руководством. В результате ему пришлось приступить к работе над следующим проектом, которым был «Скорость 2. Контроль над круизом». А студия была вынуждена в попыхах искать замену композитору, чтобы закончить начатое. У нас тут сложности, сэр. Напиши в комментарии, какие фильмы с участием Ник Кейдж нравятся тебе. Жми колокол, подписывайся и ставь лайк, если понравилось. До встречи в следующем видео.